Батюшкина собака. Но Дорена хорошая собачка такая. Ой, да хорошенькая. Марса в другую деревню отдали. Щенка от нее. А тут все только нету. Вот овечки его, тут рядом храм. Все у него рядом. Ну еще убрали? Слава тебе, Господи. Батюшка-то там будет смотреть, скажет, как там у меня. О, скажет, она веселая, да улыбается. Довольно. Поклон ему. Угу. Так, ну все. Все, я сейчас беру. А? Шерсть забираю, шерсть. Шерсть, хорошо. Я тебя тут жду. Я понял, вы уже меня потеряли там. В ванну наложил эти срезки, заостряли. Их надо, большие дрова не брать. Скорее пожечь эти, они мешаются только. И которые там, как попало, отрублены, ну, отлетели. Я сейчас топлю, когда если, то только такими. О, опять у нас шерсть. А куда ее девать? Валенки катать? Да нет. Ну, благодарю тебя, матушка, за все, за доброту твою. Спаси Христос. Спаси Христос. Если бы не вы, так сегодня бы ничего бы не сделали. Кончили мы. А я издалека-то не рассмотрел мешок, а тут красная. Мне показалось, матушка сидит, перебирает что-то, и красная юбка у ней. А тут что? Какая-то особая ванна. Морковь отмывает. Но это явно дело уже. Это шлем еще один. Где только брали их такие? О! Это вот добрый сосед построил себе все, работяга. Отлично все. Благослови их, Господи. И баня, и гараж. И... А за это время-то кто живет в городе, что все разбогатели? Правильно говорю, по-теряевски живут зажиточно. Ну, по нашим меркам, по советским. Лесенку принесли и здесь оставили. И сена полно, и всего. Богатая земля. Доброму человеку все на пользу. Так а тут на улице у нее осталось. Заносить не надо морковку-то. Она же у нее в ванне-то застынет. Пропадет, считай, батюшкин дом. Веранда. Тут всегда... Обеды, батюшка-то не будет, как тут будет, неизвестно пока. Лодя шерстью мучиться будет.